Привет, господа товарищи! Сегодня наше видео будет на тему здоровья, продления жизни. Многие наверняка хотят продлить свою жизнь. Есть, конечно, индивидуумы, которым, скажем так, насрать на свою жизнь. Там алкоголики, наркоманы и так далее. Я же отношусь к большинству, хочу жить долго. Можете смеяться. Итак, чтобы продлить свою жизнь, многие знают, нужно вести здоровый образ жизни, правильно питаться, позитивные эмоции и так далее, и так далее, и так далее. Слышите, как птички поют? Солнышко, весна, настроение хорошее. И сегодня наша тема будет на тему пчеловодства. Не секрет, что пчеловоды живут дольше, чем обычные люди. И в общем, я, как сказал дядюшка Ленин, пойду своим путем. Начну эту тему просто с азов, с ничего, с минимальной информации. Улья я покупать не хочу, пчел я покупать не хочу, но пчеловодством хочу заниматься. Поэтому улья буду делать сам. Не стандартные улья, как принято у многих, а набирающие популярность в последнее время японские ульи. Еще их называют, в принципе, альпийскими ульями. Конструкция очень простая, требует минимальных затрат пчеловода по сбору меда. Эффект, КПД достаточно высокий. Ну что, начнем, пожалуй. Строить улья я буду вот из этого материала. У многих, я думаю, в частных домах, на участках есть масса обрезок досок. Вот я их буду, в принципе, тоже использовать. Можно, конечно, и купить. У меня много досок, вот скажем, десятки, ну не совсем десятки, 93 миллиметра ширина. Ну, толщина 20 миллиметров, двоечка, как говорится, в простонародье. Зимы у меня здесь мягкие, в принципе, не особо холодно. Ну, бывает несколько дней, там в районе десятки держатся, а так, в среднем минус 5. Поэтому двоечка доска нормально будет. У кого зимы посерьезнее, там нужно 25-ку и 30-ку доску. Ну и может быть даже еще и утеплять улья. Арматурки еще вот такие в середину будут вставляться. Покажу как и куда. У меня тут разные 6 мм, 8, десятка. Буду использовать восьмерочку, 8 мм. Что из инструмента? Из инструмента все просто. Ну, шурупы, само собой, скручивать. Там карандаш или еще что-то, делать отметки на дереве, сверла, наждачная бумага, уголок, рулетка, само собой, шуруповерт, там можно использовать дрель, или дрель вообще не использовать, только шуруповерт. Ну и лобзик я буду использовать. Можно, конечно, использовать обычную ножовку, пилу, там, циркулярку и так далее. У меня нет циркулярки, буду использовать лобзик. Размеры ульев бывают самые разные. Чем меньше, естественно, легче. Чем больше, естественно, тяжелее. Одна ячейка, корпус улья, так, в среднем от 10 кг до 20, зависит от того, как вы его сделаете. Скажу вам, что желательно отталкиваться от размера соты. Сота в среднем 37 мм. Ну, может иногда меньше, иногда больше, пчелы сами там регулируют, но в среднем 37 миллиметров. Размеры ульев вы сейчас можете видеть на своем экране. Это, в принципе, стандартные японские размеры, которые люди чаще всего используют. Я буду немножко другой размер использовать. Почему?
Потому что пчелы, они начинают выкладывать мед и строить соту с середины корпуса. То есть посередине положили соту, и потом начинают приделывать такие же соты с двух сторон. Там слева, справа, справа, слева, ну и так далее, пока не заполнят полностью корпус. Поэтому я пришел к мнению, что у меня будет нечетное количество сот в корпусе. Я буду использовать 9 сот, умножаем на 37, получаем. Итак, достал калькулятор. 9 сот на 37 миллиметров, получаем 333 миллиметра. То есть это 33 сантиметра и 3 миллиметра. Я буду использовать 3-4 сантиметра, 7 миллиметров им как бы запас. Это внутренний размер корпуса. Соответственно, прибавляем размер вашей доски. В моем случае это двоечка, 20 миллиметров. То есть 3-4 сантиметра плюс 2, 36 сантиметров. Вот такие размеры я буду использовать, отрезая от своих обрезков доски. 36 сантиметров буду отрезать. Дальше будем строить корпус. Итак, начнем. Для начала берем уголок и проверяем края. Хоть отпилены они на циркулярке, эти обрезки, но угол может быть не 90 градусов. На всякий случай проверяем, если что, отрезаем края. Ну вот, они как бы нормальными. Теперь в моем случае 900 по 37 миллиметров, это 36 сантиметров. С запасом 7 миллиметров для пчел. Так, 36 сантиметров. Ставим меточку карандашом. Так, если у вас с краю будет этот самый сучок, то желательно его сместить в другую сторону, потому что, закручивая шурупчик, все это дело может треснуть. Поэтому мы сделаем край вот этой стороной. Так, проверим этот край на 90 градусов. Нормальный, более-менее нормальный. Нет, нормально, пойдет, в принципе. Так, 36 сантиметров. Отмечаем, проводим линию уголком отрезную. Одна есть, вторая есть почти. Вот, теперь наша задача это дело отпилить. Возьму я лобзик. Итак, наша задача отпилить. У меня тут стоит крупное полотно, то есть будут сколы. Желательно поменять на более мелкие зубья. Чего и вам советую. Если будете пилить циркуляркой, тоже поменяйте на более мелкий диск. Так, есть. Ну и шаг тоже. Шаг у меня на двоечке, на среднем положении. Отпиливаем. Ну вот, сколов нет, все хорошо. Следующее. Отлично. Итак, вот у меня есть 4 отрезанные досочки. Из них мы будем делать корпус. Корпус собирается внахлёст. То есть берется одна досочка, сверху накладывается на торец вторая, на торец третья, на торец четвертая. И здесь в первую заходит вовнутрь. Получаем вот такой корпус.
скрепляем шурупами. На двух досочках нам нужно сделать пропилы. Ну, скажем, вот на этих сделаем. Сейчас покажу как, чем и для чего. Ну, для начала, конечно, наши отпиленные досочки немножко выбираем. Так, чтобы чистенькой стороной вовнутрь щелком. Ну, если что, в принципе, можно ошкурить наждачкой. Вот так, в принципе, будет. Так, вот на этих сделаем пропил. Делаем их посередине пропилы. Доска 34 сантиметра в моем случае. Минус 2 сантиметра на толщину, 32 сантиметра. Делим пополам, 16 сантиметров. С одного края, с какого-нибудь отмечаем. 16 сантиметров. Берем и отмечаем карандашиком меточку. Есть. Сейчас покажу, что, зачем и почему. Итак, нужно здесь сделать небольшой пропил, чтобы поставить вот сюда арматурку. Потом покажу, как она будет там стоять. То есть до середины досочки делаем пропил. У меня, скажем, есть вот такие фрезы. Так, видно, там нет, да. По дереву. Ну, были по металлу. У меня восьмерочка, кстати, была, блин, профукана, блин, на объекте. Вставляю, короче, фрезу в дрель. И буду делать пропил. Вот так вот. По нашей меточке. Вот в таком виде она будет, чтобы наша арматурка туда легла и утопилась. Немножко можно ошкурить, чтобы наши пчелки занозы не подхватили. Шутка, конечно, но тем не менее. Убираем заусенцы. Есть одна. То же самое делаем со второй досочкой, на которой наша есть отметка. Итак, 4 досочки есть, пропила есть на двух друг напротив друга. Теперь нам нужно все это дело скрутить. Буду использовать шурупы. В моем случае 3,5 мм толщина. Длина, по-моему, 5. Чтобы не было растрескивания, возьмем сверлышко и сделаем небольшие просверления туда, где будем закручивать шурупы. На расстоянии 1 сантиметр, так как толщина доски 2 сантиметра в моем случае. Так, не просверлиться. Есть. Есть.
Так, что у нас тут еще? Это сюда накладывается, это сюда накладывается. То есть сверлим здесь. Так, на двух есть. На этой тоже надо просверлить. Педанты могут даже отметить карандашком, где им сверлиться. Так, здесь у нас нахлёст. Так, стоять. Ну вот как бы есть. Скручиваем. Меняем сверлышко на биту. ПХ-2 в моем случае. Так. Наживляю шурупчики. Начинаем крутить. Ну вот уже мотоциклисты пошли в ход. Так. Ну, примерно стыкуем заподлицо. У кого есть станок какой-нибудь там деревообрабатывающий, тем проще. Они могут даже стамесками, не стамесками, а этими самыми, блин, как их еще называют-то. Ну, короче, вы поняли, сжать чем. Так. Выправляем. Все ровненько. Так, ну вот как бы так, первое есть. Поворачиваем немножко. Прикручиваем следующую. Наживляем шурупчики наши. Прикладываем края ровненько. Чуть-чуть накручиваем. Так, есть. Так, последняя у нас пошла. Так, шурупчики, где мои? Как обычно, 2 шурупа в рот, 2 в материал. Так, ровненько. Если есть там миллиметр какой щель, вследствие неровного пропила, ну, этим самым лобзиком, сами знаете, кто пилил, тот знает, линия так вот получается. Иногда не всегда ровно удается пропилить, но это естественно. Поэтому этой самой пилой либо циркуляркой получаются ровные срезы. Ну, как есть. Так что не парьтесь, в принципе, то, что немножко есть щель, там миллиметр или полмиллиметра,
пчелы потом эту щель заделают, и ничего не будет. Заделают прополисом. Вот эта доска, кстати, мне что-то не нравится. Она слегка выше, чем нужно. Но придется тогда вот здесь шлифануть. Один край доски не выше. Ладно. Итак, вот корпус есть. Наши пропилы на двух досках посередине. То есть внутри у нас, как и обещалось, 32 сантиметра. То есть пропилы по 16 сантиметров. Ну, в принципе, не принципиально, там пару миллиметров туда-сюда. Для чего? Чтобы положить сюда нашу арматурку. Арматурки сразу не нарезаем, потому что вы можете пропил сделать где-то там до середины доски, где-то чуть меньше, где-то больше, и она будет болтаться. То есть вот, собрали корпус, поставили арматурку и карандашиком отмечаем, где нам ее срезать. Берем лобзик, либо еще что-нибудь подручное, ножовочное полотно, и отпиливаем. Так, в моем случае ножовки не будет, будет лобзик. Аккуратненько, не поломать. Есть контакт. Вот, в принципе, наш корпус. Сюда мы ложим арматурку. Вы можете, она заподлицо. Вы можете встретить много инструкций по сбору японских ульев, также в интернете, там на YouTube и так далее, что многие эти арматурки встраивают посередине ящичка. То есть высверливают отверстие с одной и с другой стороны и вставляют арматурку там внутри. И причем даже не одно бывает, а делают перекрестие. Я считаю, что перекрестие в принципе нет смысла делать. Соты будут располагаться вот так вот. Пчелы их так делают. И почему не советую? Ну, можете сделать перекрестие, хуже не будет, в принципе. Но вот однозначно внутрь вставлять арматурки не рекомендую. Почему? Потому что у вас будет геморрой потом по сбору меда. То есть вам ее вынуть, эту арматурку, будет дико проблематично изнутри. Когда будет просверлено отверстие внутри, она туда вставлена. Она будет вся закоксована, скажем так, медом, прополисом, и вынуть ее, не сломав, будет сложно. Вы ее сломаете, и заново потом вам придется опять вставлять ваши арматурки. То есть вам нужно будет иметь достаточное количество вот этих арматурок в запасе. В моем случае ящичек, корпус вернее, снял, с медом выбрал, вынул арматурку и вырезал соты. Все, почистил, вставил арматурку, опять собрал конструкцию. Так что и вам советую поступать так же. Итак, первый корпус с арматуркой готов. По такому же принципу собираем остальные корпуса. Сколько количество корпусов зависит только от вашего желания. Желательно, конечно, чтобы было 40-50 литров объема внутри. Тогда пчелиная семья туда как бы заселяется
и нормально себя там чувствует. Учтите, что потом на зиму вам придется оставить несколько корпусов, ну, я думаю, штучки 3 вот таких полные меда для кормления пчел, чтобы они нормально перезимовали, и весной вы их нашли живыми, здоровыми и готовыми работать, трудиться для вас. Поэтому 50 литров самое объема улья у вас должно быть. То есть там, не знаю, 6-7 корпусов друг на друга будет они ставиться. Я, наверное, буду делать, ну, там в районе 10, а то и больше, пока не решил. То есть у меня 93 миллиметра ширина доски, 10 корпусов, это 93 сантиметра. Это достаточно низенькие будут улья. Можно делать больше. Проблема в чем еще? Чем больше у вас корпусов, тем вам сложнее будет его поднять. Потому что сверху у вас будут полные корпуса с медом. Вы их, натягивая здесь проволочку, срезаете с другого корпуса, снимаете, уносите и так далее. А под низ, под весь этот улей, вам придется поставить вот такой пустой корпус. То есть всю эту махину вам придется поднять. Один вот такой корпус с медом будет весить больше 10 килограмм. То есть если у вас 10 корпусов, ну скажем там 5-6 корпусов будут заполнены медом, это уже, 50-60 килограмм. Поднять довольно сложно одному вообще, я думаю, даже нереально, неудобно. Пчелы еще будут летать, под низ подставить пустой. 2 человека нужно. Многие поэтому делают различные конструкции. Вот как бы так. Видео я, конечно, сейчас продолжать не буду, смысла нету. По изготовлению следующих корпусов вы все видели наглядно, как делается корпус. Я как бы продолжу это делать в офлайне. Увидимся позже, когда все будет готово. Ну вот, как бы 7 корпусов я сделал. 7 на 9, это у нас будет 40, так, 63. 63 сантиметра высотой. Осталось сделать, в принципе, крышу и дно. В принципе, довольно сложное все это дело будет, потому что корпуса элементарно делаются. Крышу, да, будет трудозатратнее немножко сделать. Здесь еще будет как бы чердак такой, закрываться корпуса будут, и потом будет крыша. Ну и также дно там будет с литком. Литок — это, скажем так, палуба авианосца, на которую будут приземляться самолеты в виде пчел и заходить внутрь корпусов, внутрь улья. Сейчас покажу, что внутри. Вот так выглядят корпуса. Внутри арматурки. Сута будет вот так вот располагаться. Пчелы их так располагают. Сбоку корпусов еще надо будет прикрутить реечки на каждый корпус. Ну, скажем так, просто в народе это будет как бы ручки, за которые корпуса можно будет поднимать и отделять друг от друга. Я буду делать приспособу, с помощью которого можно будет поднять весь улей и подставить под низ пустой корпус. Потому что вручную довольно тяжело будет все это дело поднять. Сейчас 7 корпусов. Я планирую, в принципе, сделать 10 на улье. 10 корпусов, это будет у меня 90 сантиметров, 93, если быть точнее. Плюс крыша, плюс дно, ну, в районе 10 метр 20. Вот как бы так. Продолжу я в другой день. Сегодня уже как бы вечереет.
Тем более крыша и дно труднозатратные операции.
Ну что, господа, в какой-то степени дело идет не к завершению, а к середине работы. Как бы с помощью шлифмашинки шлифанул концы у корпусов, потому что когда будем протягивать леску, отделяя корпуса, так, чтобы не было заусенцев и стыков, потому что шнур будем протягивать и где-то в стык упрется и корпус не разделится, придется там нож подсовывать, там стамеску, то есть все ковырять неудобно. Поэтому все заподлицо шлифанул, нормально, ровненько, один уровень. Получилось у меня 7 корпусов. Ну а это я сделал подкрышник. Речки набил внутрь, немножко с углублением. Вот так он будет ложиться сверху на корпуса. Здесь углубление речек, вот видно, глубина примерно 15 миллиметров. Этого достаточно, чтобы пчелы могли гулять из сот в сот, то есть свободно перемещаться и строить домик свой, вернее приносить нам мед, делать свои соты. Соты примерно 37 миллиметров шириной, и вот они будут там снизу, вернее, гулять, перемещаясь в этом пространстве 15 миллиметрах из соты в соты, ну из ряда в ряд, скажем так, проще. Здесь тоже небольшое углубление сверху. Здесь будет положена материя, чтобы не сыпался различный, скажем так, летающий мусор. Потому что я в крыше планирую сделать отверстие для вентиляции. Ну и будут залетать всякие мушки, там жучки, то есть все, чтобы они не попадали туда внутрь пчелиного домика в улей и не натворили каких-то делов там. Поэтому будет постельная материя. Расстояние между реечками, ну, в принципе, 6-10 миллиметров рекомендуется. Ну, у меня примерно так, в районе 7-8 миллиметров. Для чего это делается? Ну, во-первых, для вентиляции. Во-вторых, сюда будет еще положено различный привлекающий запах, но для начала я улей хочу поймать, положить сюда мелиссу, мяту, прополис, он привлечет пчелиный рой. Ну и сюда еще потом будет положен ментол для того, чтобы убивать пчелиных клещей. Все знают, что на пчелах сидят клещи. Это проблема. Рой может погибнуть. И ментол хорошее средство. Многие ложат ментол в ледок, то есть в самый нижний корпус улья. Это неправильно. Надо ложить сверху. Но если уже снизу положили, то сверху тоже. Почему снизу тоже можно положить, можно не ложить? Когда пчелы залетают в литок и потом дальше идут вверх домика в улей, то идут там по сетчатому дну, ну и ментол убивает, скажем так, этих клещей, и они опрокидываются. В общем, там будет еще стоять ванночка с водой, в которую будут попадать клещи, периодически это будет выниматься, выливаться и так далее. У ментола свойства, запах свой, он не вверх поднимает, а вниз идет. Поэтому, поставив ментол вниз, он будет работать только внизу, там, в пределах там, нескольких сантиметров, ну, может 5-10 сантиметров, не знаю, так грубо говоря. Поэтому ставим вверху ментол
И тогда он будет опускаться на весь улей. Вот так. Так, это у нас подкрышник. Я еще хочу сделать небольшую рамочку сюда, между подкрышником и корпусами. Тоже будут такие речки небольшие, я покажу, для чего это делается. Ну, чтобы было легче пчелам начать строить свои соты. Вот так это дело у меня выглядит. 7 корпусов, подкрышник, и там еще будет вот у меня вот здесь реечная конструкция для, ну, в самом начале, чтобы помочь пчелам начать строить свои соты. Внутри вот такие держатели сот. Как я уже говорил, сверху вот просто пропилено фрезой углубление, положена палочка. Для чего это нужно? Для того, чтобы потом, когда будете мед вырезать, палочку просто вынули и вырезали мед с сотами. Не так, как делают палочки где-то вот посередине корпуса, потом ее проблематично вынуть, и приходится чем-нибудь выбивать. В общем, жуткое дело. Поэтому так проще их накладывать, просто эти палочки. Для чего они, в принципе, нужны? Потому что если температура внутри в районе 40 и выше, то есть риск обрушения всей конструкции. Ну и, короче, будет большая беда. Поэтому держатся, вот, ставятся такие палочки. Кто одиночные делает, вот как я, например, кто-то перекрестие делает, кто-то еще двойные там делает и так далее. Вот так это дело выглядит. Здесь у меня внизу будет вход пчелиный, поэтому палочки у меня вот так перпендикулярно входу. Вернее, вдоль входа. По ходу движения пчелы, ну, в лед, потому что соты они будут свои ложить перпендикулярно входу. Вот так. И сюда я положу, как я уже сказал, реечную конструкцию. Она будет тоже направлена вот так вот, перпендикулярно входу. Вот, оттуда. Палочка, естественно, по ходу движения пчелы. Ну, по ходу влета, летка. Так, продолжим. Ну вот как бы сделал сотодержатель, который располагается под подкрышником. Вот так он будет выглядеть у меня. Из реечек. Скрепил степлером. Ну, здесь не обязательно столько реек, можно там 2, например. Это я сделал так для связки, чтобы вся эта конструкция держалась. Ну и за них можно просто поднимать. Здесь так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 сот будет. Ну, конечно, пчелы могут и отойти от этого количества, сделать там меньше, больше. В среднем сота, как я уже говорил, 37 миллиметров. У меня вот эти рейки 30 миллиметров, то есть между ними по 7 миллиметров. Но это стандартные соты, 37 миллиметров. Могут быть больше, могут быть меньше. У меня, как я уже сказал, 8 сот будет. Семь корпусов. Последнюю, так, это я отложу. На последнем корпусе я палочку не ложу. Почему? Потому что у меня, видите, речки выпирают. Они будут ложиться тогда на палочку. Вот так вот. И следующей крыше как бы подкрышник не закроется полностью. Поэтому так будет у нас перпендикулярно входу. Вход здесь. Вот. Соты располагаются перпендикулярно входу.
ложу держатель СОТ, палочку убираю с верхнего корпуса, накрываю это дело подкрышником. Вот. Ну, сверху будет крыша. Надо еще будет сделать. Завтра займусь. И внизу литок. Тоже соберем. Так, господа, приступаем к конструкции крыши. Для начала нужно сделать опалубку. Крыша будет не просто ставиться на корпуса, ну, скажем, сверху подкрышник. Не на него будет ставиться крыша. Крыша будет одеваться вокруг корпусов, поэтому досочки используем чуть-чуть длиннее. То есть они будут располагаться вот так вот. Одеваться будет сверху. Ну и чтобы крыша совсем туда, ну, как бы не падала, не упиралась там в эти самые скосы, на досочке будут прибиты речки, чтобы опалубка, скажем, держалась вот в таком положении, ну а дальше уже скос крыши пойдет. Ну вот как бы так. Начнем. Ну вот, опалубка готова. Выглядит это дело вот так. Прибил речки, вернее прикрутил. Так, не забываем высверливать отверстия сверлом под шурупы, потому что речки тоненькие и они трескаются. Вот и я как бы подумал, что у меня шурупы тоненькие, я этого могу избежать, не высверливая. Нифига, одна речка треснула, пришлось переделывать. Пришлось пересверлить. Вот как бы так. Вот так выглядит вблизи корпус опалубки. Одевается просто на корпуса ульев и все сверху. Поэтому делаем, как я уже говорил, повторюсь, немножко шире. Вот здесь видно. Ну и здесь уже будет крыша, домик под наклоном. Делать буду вот из такой доски. Распилю пополам. Ну и сделаю скос. Типа вот так. Так. Вот так, да.
Ну а теперь отрезать уголок. Ну вот, как-то так. Теперь следующий. Второй тоже готов. Слегка откололся, это не страшно. Сам наверху. Я думаю, там не принципиально. Так, что я хотел? Заусенца отшкурить. Ну, в общем, вот так это будет дело выглядеть. Вот сюда будут прикручены уголки. Так, муравьи уже тут как тут. Ну, а сюда, понятное дело, крыша положится. Тоже прикрутится. Так, еще я хочу сделать на фронтальной стороне, на уголке, отверстие. Потому что когда все это соберется, отверстие как-то неудобно будет делать. Вот есть такой хороший девайс. Так, где там камера? Блин, не вижу. Вот, отсвечивает солнце. Можно высверлить любое отверстие. Ну, конечно, не самым большим кругом, блин, чтобы рукой туда залазить. Сделаю. Сейчас я даже подумаю немножко, что у нас тут есть. Так, блин, надписи-то где? А, ну вот, 38 миллиметров, я думаю, сделаем. Это, в принципе, вентиляционное отверстие, не для того, чтобы пчелы залетали. Ну вот, как бы так. Решил я сделать поменьше, 29 миллиметров. Тут слишком большая дыра будет. Зимой, кстати, можно будет заделать. Это летом для вентиляции. Так, а дрель-то я не включил. Без электричества не хочет работать. Вторая попытка.
Инструмент польский. Поляки сверло, конечно, положили непонятно для чего. Дерево не сверлит. Придется воспользоваться шуриком, просверлить предварительное отверстие. Поехали. Сверлим нежненько, сильно не добавляя, чтобы не было сколов. Ну и на больших оборотах. Как-то так. Сейчас я это дело обработаю от заусенцев. И все, и будет хорошо. Так, чтобы не было мучительно больно и не переделывать, просверлю я предварительно отверстие под шурупы. Шурупы у меня разной длины. Сюда более короткие, тонкие. Сюда более длинные, толстенькие. Как там было в фильме, никогда так не шла. Видимо, в сучок попал. Так, с другой стороны. Такое, второй раз и сучок. Так. Опилочки нафиг. Меняем сверло. Так, более длинные закручиваем. Есть. Меняем насадку, потому что у меня здесь торкс. Ну вот, то же самое делаем со второй стороной. Ну вот, готово. Вот так это дело выглядит. Отверстие для вентиляции. Потом будет пробочка зимой. Теперь крыша.
Предварительно тоже надо будет насверлить отверстий, попасть в уголки. Ну и делов-то. Третьей руки-то нету. Стоять. Провел линии карандашиком, чтобы хоть как-то попадать. Сверлим перпендикулярно доске, не наискосок. Можно слегка. А вот тут у меня что-то криво пошел. Теперь можно попасть в высверленные отверстия. Ну вот, попалось. Теперь притягиваем делов-то. Все. Дальше уже можно по-быстрому. Я думаю, 3 шурупчика будет нормально. Что ж такое-то? Постоянно сучок. Аж дымится сверло. Так, вот здесь не промазать. Ё-моё, попал свой предыдущий шуруп. Придется затыкать дырку. Ну, капелька клея деревянного, и все будет окей. Так, сколько у нас там отступить? Ну, примерно столько.
сюда еще конек прикрутить, и все будет хорошо. Желательно, конечно, крышу покрыть чем-нибудь водонепроницаемым, чтобы доска не намокала. Ну вот она, крыша. Конек сделал. Вот так все выглядит изнутри. Почти скворечник с круглым отверстием. Но, да, маленькие птички, в принципе, могут залететь, устроить гнездо. Щели, в принципе, не принципиальные. Как бы там пару миллиметров туда-сюда. Не пару миллиметров, ну какой-то миллиметр. Ну да, пару миллиметров. В принципе, ну летом сейчас-то, в принципе, пофиг. А к зиме пройдусь деревянным клеем и заделаю щели. Пускай им будет теплее. Ну а теперь самое сложное. Палуба авианосца, литок. Туда, куда они будут прилетать и заходить в улей. То есть нижняя часть. В общем, все покажу. Так, корпус литка я буду делать из вот такой доски. Троечка, террасная доска. Сам улей у меня, в принципе, из двоечки. Но других досок у меня не было, покупать не хотелось. Были обрезки просто. Чем толще доска, тем лучше, в принципе. Желательно делать там 25-30 мм толщину доску. Почему? Будет хорошая теплоизоляция. То есть летом будет прохладно, жара не будет, меньше будет поступать внутрь, а зимой будет теплее. Но к зиме я утеплю просто этот улей. Зиму хоть и мягкие, но утеплю. И как бы следующий улей планирую сделать, взять потолще доску. Итак, сейчас нижний корпус это литок и из троечки террасная доска. Как бы тут прорези есть, будет очень удобно, в принципе, подсовывать фанерку. Вот поэтому я ее так бы решил использовать. Направляющая для доски. Нижняя доска, вот она будет лежать на этой направляющей. Крепкость тут не нужна, 2 шурупчика будет достаточно. Одна есть. Следующая. Так, теперь я хочу взять фрезу и вот по этим бороздкам пройтись, слегка расширить, потому что они меня не устраивают.
Так, они 4 миллиметра. Почти 5. У меня фанерка 6 миллиметров толщиной. Береза. Вот в эти прорези я поставлю фанерку. Она будет вот так двигаться. Здесь будет вырез и будет сетчатое дно, куда будет просыпаться мусор разный, совсем мелкие, ну и пчелиный этот самый, как его, клещ. В общем, закрепил струбцинами, чтобы в руках не держать, и будет более стабильно и прямолинейно. Ну и вот таким устройством я сделаю прорезь. Вернее, расширю. Прорезь тоже есть. Есть у меня, в принципе, фреза 8, но ей будет долгая песня. Если бы она колесиком была, другое дело. Проверим. Отлично. Меня устраивает. Можно, правда, еще немножко пройтись посерединке.
как бы до середины доски. Отлично. Вот так будет двигаться фанерка. Здесь будет вырез, будет сетчатое дно. Ну, аналогично со второй. Ну вот разметил донышко еще, надо вырезать. Так, не падать. Ничего не падать. Главное, столик не порезать. Вот так примерно. Есть контакт. Доска 18 миллиметров. Ну а это будет решетчатым дном попозже. Ну а теперь осталось вырезать в фанерке квадратик для такого сетчатого дна. Она будет, конечно, пополам отпилена, 25 сантиметров длиной будет, потому что это 50, да. Ну и шириной тоже 25. Как-то так.
Отверстие я уже просверлил, чтобы пилку сунуть. В общем, погнали. В принципе, точность не обязательно. Можно закругленные края, не обязательно полностью квадрат. Что-то я уже разучился лобзиком пилить. В детстве в школе выпиливали. Ну вот и все. Квадрат. Теперь надо уголок отпилить еще. Ну, теперь точно квадрат. Теперь надо подумать, как прикрепить эту самую сеточку. Можно, в принципе, на клей. Сначала ее надо распилить. Так. Пилить, в принципе, я ее буду флексом. Можно, конечно, ножницами отрезать, но не хочу гнуть. Вообще для этого дела надо фломастер. Пойду-ка я за фломастером. Так, вот он фломастер у нас. Красного цвета. Отлично видно. Осталось взять флекс. Ну вот и все. Два кусочка готовы. Заусенцу надо обработать. Скажем так, обнаждачить. Потому что неплотно будет прилегать.
Ну и пчелкам не поранить ножки, лапки. Так, одна готова. Ну, две, потому что на 2 улья. Ну вот как бы все. Ну вот, дно готово. Вот так она выглядит у меня. Поставил петли, чтобы можно было переднюю стенку отодвигать. Так, неудобно одной рукой. Вот. Вот так она будет работать. Здесь, само собой, сеточка, чтобы мусор всякий мелкий сыпался вниз, плюс клещи. Тут у меня 3 реечки. Средняя часть, конечно, убирается. Ну, можно просто отодвигать. Ну, вот так вот. И там мы видим, есть прорезь. Для того, чтобы пчелы заходили в улей. Прорезь 7 миллиметров. Ну, желательно делать, чтобы грызуны не залезали, мыши. Ну и больше 7 миллиметров, ну у меня 8, скажем так, потому что у меня фреза 8. Большую не надо делать, ну вот, как я уже говорю, грызуны, чтобы не залезали. Плюс самый главный враг пчел — это шерстень. Вот он не влезает туда. Среднюю рейку подвижная, можно литок слегка закрывать. Ну, в зимний период, там, холода там и так далее, регулировать. Самое можно полностью закрыть. Вот так вот. Так, что еще тут такого? Ну, блин, давай, третья рука не работает. Так, сеточка на салазках, как я уже тоже говорил в видео. Вынул, там вытряхнул и так далее. Она у меня прибита степлером. Можно, конечно, на клей посадить. Ну а тут желтая тарелочка. Еда. Да нет, не еда. Здесь будет налита вода с эфирными маслами, которые будут уничтожать клеща пчелиного. Можно просто воду налить.
Можно маслицем слегка смазать просто, и клещ упадет, и все, и там он, ну, как бы и останется. Взяли, вытряхнули, там, сполоснули, вытерли и так далее, поставили. Желательно, конечно, это дело полностью по периметру сделать там. Ну, у меня не было ничего такого, может быть, со временем придумаю. Пока вот решил такую тарелочку замутить. Ну и дно, само собой. Некоторые его делают жестким. Просто прикрутили и все, и запали. Не советую. Должно быть съемным, либо выдвижным. Оно мне выдвигается. Вот. Можно совсем убрать. В летний период, в принципе, можно убрать. Будет стоять только сеточка. Будет стоять только сеточка. Чтобы мусор и клещи просыпались вниз, и все. И так как летом жарко, само собой, температура будет более-менее комфортная для пчел. То есть выше 40 градусов поднимется, есть вероятность обрушения медовой массы вниз. Ну, а здесь у меня как бы самые ребра жесткости, скажем так. Ну вот на них можно будет поставить тоже как бы какой-то там подносик, что-нибудь такое. Хотя, в принципе, вот, нет, не держится тарелочка. Какой-то подносик поставить, ну, чтобы клещ не просто на землю упал, там, а вот задержался на подносике. Почему? Потому что разный мусор будет падать вниз, те же клещи. Там, ну, они, конечно, уже на пчел не запрыгнут, но вот этот лишний мусор будет привлекать к себе различных насекомых, муравьев, что нежелательно. Поэтому все это дело лучше, чтобы куда-то собиралось и вытряхалось куда-то в мусорник, либо периодически нужно будет тогда уже под ульем, ну, можно даже под ульем поставить что-то, чтобы все это дело собиралось, не привлекало насекомых. Почему у меня ребра жесткости внизу сделаны? Потому что конструкция П-образная. Крепление идет здесь на шурупах и вот здесь на шурупах. А здесь ничего нету, и тогда все это дело будет гулять. Поэтому сделал вот такие ребра жесткости. 2 рейки достаточно толстые. Прикрутил саморезиками и все. Итак, дно задвигаем, тарелочка, сеточка. Еще сейчас немножко усовершенствую. Так. Что там у меня не закрывается? Или не задвинулось до конца? Не пойму. Не опустилось. Да. Так, закрываем. Шпингалет, конечно, наверх не поднимается. Надо будет, наверное, пропил. Ну вниз, да, шпингалет вниз у нас уходит. Все хорошо. Так, дно выдвижное. Ну, летом его вообще убираем. Зимой можно слегка отодвинуть. Там, ну, скажем так, чтобы вот оно было вот так вот. На 5-10. Сейчас я уберу. Блин, телодвижение лишнее. Зимой, блин, неудобно зацепить. Потерпите, господа. Вот. Ага. Уже мешает мне. Так, сейчас. Так, зимой. Вот, видите, в районе 5 сантиметров свободное пространство. Нужно приоткрывать зимой. Несмотря на то, что холодно, да, но тем не менее, когда
холодно, минусовая температура там какая-то там, например, ну, в районе -5. То есть она ночью -5, днем может быть 0, даже плюсовая может быть. В улье тепло. Пчелы создают тепло, комфортные условия себе. И в улье собирается конденсат. На стенках образуется плесень и само собой. Так вот, вот этот конденсат стекает по стенкам и собирается внизу. Если дно закрыто, то потом все это дело обледеневает, закупоривается, и пчелы погибают. Поэтому открываем зимой на несколько сантиметров. Но уже сами смотрите, там можете даже градусник положить самое внутрь. Правда, градусник, если на дно положите, то он будет одну показывать температуру, а там наверху в улье там будет гораздо теплее. То есть даже не знаю, ну, в общем, придумайте, сориентируйтесь. Ну, 5 сантиметров точно можно открывать, до 10 сантиметров. Люди говорят, что пчелы даже комфортно чувствуют себя и перезимовывают при морозах 20 и выше без дна, просто сетчатым дном. Ну, у меня тут зимы тоже, в принципе, мягкие. Редко когда бывает там в районе 15 градусов. В основном там 5-10, вот так вот, а то и так вот 0 плюс 0 минус 5. То есть приоткрываем. И я его сделаю так вот выдвижным. Чтобы тут, блин, не париться, не выдвигать, блин, мучиться. Я сейчас немножко усовершенствую это дело. Я прикручу вот такую сюда ручечку от своего выкинутого шкафчика. Так, и еще я сделаю вот здесь, чтобы была хорошая палуба авианосца, на которой приземлялись самолеты в виде пчел. Я степлером прибью вот такой аэродром. Вот так сюда. Сначала аэродром прибью, чтобы степлер у меня влез, а потом я прикручу эту самую, как его, ручку. Ну вот, аэродром я прибил степлером. Он даже пружинит, будет мягкая посадка у пчел. Ручку, как видите, тоже прикрутил. Так, блин, сейчас я камеру на штатив поставлю. Ну вот, в общем, за ручку тянем и выдвигаем дно на нужное нам расстояние. Очень удобно. Все для пчел, все для дорогих медоносов. Так, ну что, начнем собирать тогда улей потихоньку. Вот тут у меня небольшой такой лесной массив, березнячок, ивы, как бы тенек, ну почти тенек. Улей будет стоять вот на таком поддоне, там кирпичи внизу, по уровню примерно выставил. Смотреть будет улей на восток литком, ну само собой бок юг будет, тыл у нас будет на западе. Итак, собираем. Поддон не я делал, уже как бы достался из-под кондиционера немножко, поэтому промахиваюсь. Нижний корпус не стоит на этих самых. Вот подложил как бы двери, дощечки. Со временем переделаю, ну как бы добавлю досок, прикручу основательнее. Ставлю пока посередине, потом передвину.
потому что будет еще улья. Так, дно. Дно. Закрываем шуфлядку. Нет, не закрываем. Сначала ставим тарелочку. Потом сетчатое дно. Так, у меня здесь помечено, где перед, где зад. Тарелочку я чуть попозже заполню водичкой. Пока так. Так, шуфлядку закрываем. Есть. Это, в принципе, для видео, для понимания. Чуть попозже я, в принципе, все это дело приведу в боевую готовность. Скажем так, я уберу дно, потому что летом оно сейчас уже не нужно будет. Поставлю тарелочку, вот сюда она прекрасно ложится. И туда будет собираться мусор. Вот уже что-то там прилетело. Какая-то фигня. Мусор будет сыпаться, ну и плюс пчелиный клещ. Тонуть в водичке. Может быть, просто смажу маслицем. Подумаю. Вот так вот будет. Но пока для видео, как я вам сказал, полностью уборка. Так. Дно готово. Следующие корпуса. Ставим корпус. Внутри я уже щеточкой обмел, ну, от этих самых от опилочек, потому что шкурил и набралось деревянных опилочек. Я думаю, пчелам это не понравится, поэтому обметаем щеточкой либо компрессором. Ну, компрессором не хотелось доставать. Так, комары вообще достали. Поэтому просто щеточкой обмел. Сбоку я накрутил ручки, вот эти реечки. Удобно переносить. Будет ящичек. Не надо там пытаться, удержать и скоблить ногтями. Это во-первых. Во-вторых, потом со временем я сделаю устройство для смены корпусов. Потому что срезав верхний корпус с медом и выбрав из него мед, пустой корпус нужно подставить под низ, под самый низ. Соответственно, нужно всю эту конструкцию поднять. А так как конструкция большая, она весит все-таки. И не факт, что... Ну, в общем, вы срезаете же не весь мед. Вы там оставляете пчелиную семью, работающую. Дальше чуть выше уровнем будет как бы собираться соты из пыльцы. И еще один уровень выше, может быть, мед будет. Еще один высший уровень, вот вы его срезаете. И вся эта конструкция поэтому весит достаточно много. Один вы с трудом поднимете, тем более вам нужно как-то поднять это дело и под низ положить пустой. Ну, как вы? То есть реально нужно 3 человека. Ну, либо один очень сильный поднимает, второй под низ ложит пустой корпус. Лучше 3, конечно. Один с одного конца, другой с другого за ручки поднимает корпус, третий подкладывает под низ пустой корпус. Так, у меня 7 корпусов. Не считая дна, тогда 8.
Вот так. Я сейчас покажу, как это дело выглядит внутри у меня. Так, вход здесь с востока. Соответственно, сотодержатели рейки у нас направлены по ходу движения пчелы. Ну, влетаем так. Сота будет располагаться перпендикулярно. Вот видите, как все ровненько, внизу сеточка. Некоторые держатели делают там по 2 держателя. Кто-то перекрестие делает. Кто-то все-таки все равно делает несколько этих самых речек и, ну, принцип рамок. Следующее у меня. Вот самый последний корпус, но это для начала, без палочки. Так, что у нас тут за мусор уже ползает? Без палочки. Она, ну, в принципе, палочку можно положить. Почему без палочки? Потому что здесь у меня будет располагаться вот такой, скажем, сотодержатель. Это для начала. Как я уже сказал, сота будет вот так. Поэтому вот эти реечки так вот расположены. 8 штук их. То есть 8 сот. Реечки у меня по 30 миллиметров, между ними 7 миллиметров. Ну, в принципе, принято считать, что соты 37 миллиметров шириной. Ну, естественно, бывает и меньше, и больше. Ну, я вот отталкивался от этой цифры, поэтому сделал 37 миллиметров. 30 реечка сама, плюс 7 миллиметров самая просвет. 800. 7 миллиметров еще, в принципе, достаточно для того, чтобы проходила пчела. То есть они свободно будут ходить из соты в сот, ну, из ряда в ряд, скажем так, и строить свой домик. Вот. Потом, когда я уже срежу, ну, верхний корпус заполнится медом, я его срежу, уберу, вот, скажем так, уберем, то следующий корпус уже будет у нас с палочкой и так далее. Это вот сотодержатель с реечками, вот этот. Это для самого начала, для весны, для как, ну, стартовый. Потом он уже не нужен будет. Потом будет только реечки. Так, немножко шатается, но это прикреплю. Теперь подкрышник. Так, вот у нас еще покажу, как это дело сделано у меня. Прибил степлерами. Можно, конечно, немножко усилить было тоненькими, короткими шурупчиками. Ну ладно, я думаю, выдержит. Надеюсь, выдержит. Теперь подкрышник. Подкрышник. Сори, что, может быть, повторяюсь, потому что видео снималось в течение нескольких дней. Заколебался строить улей, потому что погода, блин, то солнце, то дождь, приходится все сворачивать, блин, на следующий день начинать. Не помню, что записывал, что говорил. Так, вот здесь видно набиты реечки и есть свободное пространство для перемещения пчел. Подкрышник одевается точно так же, вот так вот, чтобы пчелы свободно ходили из ряда в ряд. Подкрышник никуда не двигается, потому что он упирается вот в эти реечки. Вот видите выступы. Снизу вот так сделано. Ну, вы поняли. Короче, не дурнее меня. Теперь крыша. Крыша. Сейчас поверну дисплей. Вот. Ну, внутри, само собой, вот так вот сделано. Реечки набиты, на них, в принципе, и лежит. Вот здесь, на подкрышнике. Крыша сделана чуть больше, она как бы внахлёст идет. То есть одевается на корпуса.
на подключник одевается, потом дальше идет вот этот сотодержатель, и тут буквально там сантиметр какой-то опускается на верхний корпус. Крыша, видите, вот так вот сделана у меня. Сделан конек, прибил сверху. Вот. Это у нас тыльная сторона. Ну и фронт вот так вот выглядит. Здесь у меня скворечник. Круглое отверстие сделал, выфрезеровал. Летом оно будет открыто для птичек. Шутка. Для вентиляции. В принципе, отверстие достаточно большое, 29 миллиметров я взял фрезу. Ну да, маленькая птичка, в принципе, может залезть. Но надеюсь, что этого не будет. Если будут залезать, буду слегка прикрывать. На зиму, естественно, полностью закрываем. Сейчас я ее открою, пусть будет уже открыто. Ну и ставим крышу. Вот. Так. Крышу лучше покрыть чем-нибудь. Я планирую, в принципе, оббить рубероидом. Ну, степлером тоже пройдусь и все. Сейчас этим заниматься делом не буду. Я сейчас просто покрою пластиком. Так. В принципе, вот эта конструкция довольно неплохо себя чувствует при сильных ветрах. Ну, если кому-то страшно, можно сделать обвязку. Пропустить вокруг крепежную ленту, которым крепят груз. Сейчас покажу. Вот берем вот с таким замочком. Он быстросъемный. Ну, можно что-то посложнее. Ну, в зависимости от того, сколько у вас корпусов разной длины. Берем. Так, у меня он на 7 корпусов. Так, что у нас тут написано? 3 метра. Посмотрим, хватит или нет. Под низ запускаем. Опа. Да, хватает. Ну вот и все. И он никуда не деется. Крепенько стоит. Сейчас возьму рулетку, ради интереса померим, сколько высота. Итак. Метр. 1 метр. Высота всего улья. Высота без крыши 80 сантиметров. Если не считать нижнего корпуса, через который пчелы заходят в улей, 7 корпусов, то это у меня 65 где-то. 65 сантиметров. 7 корпусов. Так, не мешать. Ремень я сейчас снимаю. Почему? Потому что сейчас пойду за мелиссой и мятой и положу вот сюда, чтобы привлечь пчел. Попозже еще и ментол положу. Вот здесь есть выемка. Сюда можно положить, ну, я так, грубо. Так, что у меня тут из травы есть. Ну, вот так, типа, положу мяту, ментол, мяту, мелиссу, ну и ментол сюда тоже самое положу. И на запах пчелы будут идти. Ментол тяжелый, самый, как его,
блин, как ее объяснить, эфирные, короче, молекулы ментола тяжелые, они идут вниз. То есть, проходя вниз, и они будут удалять, убивать пчелиного клеща. Можно еще положить ментол вниз. То есть, влетая туда волей. Так, шуфлядку откроем уже сразу. Палочку выдвинем. Пускай птички сидят на ней. Вот там вот отверстие пчелиное, 7 миллиметров. Ментол вниз многие ложат, ну, только вниз ложат. Только вниз нет смысла. Потому что, как я уже сказал, он идет вниз, то есть молекулы вниз опускаются, и вверх не поднимаются. То есть пчела с этими самыми клещами пошла вверх в свое пчелиное самое гнездо. Ну, здесь, в принципе, немножко ментол есть, да, есть шанс, что там клещ, блин, упадет, блин, там на ту же сетку и так далее. Ну, желательно, да, поставить там ментол тоже, блин, внизу, но лучше вверху. Либо только вверху, либо, если внизу ставите, то и вверху тоже. Так, что еще я хотел сказать-то? Ну, да. Так, хорошая вам подсказка для слежения за пчелами. Вот почему и нужны петли. Открываем шуфлядку, отодвигаем фанерку, ложим трубу, включенную само собой с камерой, задвигаем и смотрим, что внутри творится. То есть можно примерно прикинуть заполненность корпусов. То есть срезать вам, не срезать, потому что если, скажем, пчелиная семья где-нибудь тут еще, то начиная резать леской корпуса, вы пчелиную семью потревожите, все нафиг упадет вниз. Некоторые делают окошечки. Есть, я смотрел, ну, правда, на японском, японское видео было, сбоку была вырезана такая прямоугольная дощечка, ну, как бы в корпусе было прямоугольное отверстие вырезано, и просто его вынимал человек, смотри, естественно, там оргстекло стояло, и видно все. Опять назад ставил, и все. И так в каждом корпусе у него было. Так вот, можно пользоваться мобильником. Положили мобильник, засняли все это дело, примерно прикинули, на каком уровне у вас уже мед, и какие корпуса можно срезать. Ну и также можно посмотреть, как ведет себя пчелиная семья. Вот поэтому вот эта шуфлядка дико удобная вещь. Так, вот здесь у меня есть вот такая штука пластиковая. Она будет вот здесь у меня временная. Потом, как я уже сказал, будет рубероид. А так как у нас, блин, каждый день дожди заколебали по несколько раз в день, то не хотелось бы, чтобы улей промок. Вот я его, в принципе, и закреплю вот этим самым. Вот так вот. Так, где второй конец? И второй вот здесь спрятался. Давай, видно, заходи туда. И как бы так. Сейчас покажу. Вполне даже ничего. Мне нравится. А вам? Пишите в комментариях.
В общем, буду заканчивать на этой оптимистической ноте мое видео, которое снималось несколько дней. Погода, само собой, не радовала. Так, господа, ну вот и как бы все. Ну, небольшой анонс. Видео сниму, но, правда, не обещаю, что это будет скоро, потому что как бы не горит. Будет на тему, как поменять корпуса. Я собираюсь сделать небольшое устройство в помощь мне, чтобы можно было одному поменять корпуса. Верхний корпус срезав там леской или проволокой, вынув оттуда мед и подставить под низ. Вот всю эту конструкцию, чтобы поднять, я сделаю устройство. Принцип будет кары. То есть на колесиках подъехал, вилы засунул вот под эти ручки, которые прикручены сбоку, с помощью лебедочки корпуса будут подняты. И, пожалуйста, работайте, подставляйте вниз хоть один корпус, хоть два, хоть три и так далее. Вот вам идея. Если не можете немножко додумать, то я додумаю, соберу эту конструкцию, покажу, как собирается и как она будет работать в действии. Ну, в общем, все. Кому понравилось это сладкое видео о пчеловодстве и о продлении жизни, лайк, само собой, кому нет, дизлайк. Ну и подписывайтесь на мой канал, чтобы увидеть новые видео о пчелах, о сладкой жизни, о долголетии. Пчеловоды живут долго. Ну и на другие темы тоже. Все, всем пока.